Всем добрый день, дорогие друзья! Стучит, гремит. Что уже вот-вот на вашем пороге? Расклад общий, как для мальчиков, так и для девочек. Никого не загадываем. Да, разбили вам сердце, и вы здесь висели и в отшельничестве, и я тащу, и все плохо. Это вам сигнификация. Да, что? Перерождение, праздник, да, принимайте, что стучит, да, гремит и на вашем пороге. Здесь было перерождение, сегодня было полнолуние, девочки, мальчики, здесь будет праздник. Сейчас идет из потока, вы на выходных отдохнете от души, да, здесь был от кого-то уход. Угу. Да, здесь мужчина, моложе вас, рыбы, раки, скорпионы, проявляется и говорит: детка, я не хочу отпускать твою руку. Да, здесь может быть воссоединение. Телеграм-канал, ссылка в шапке профиля, сейчас бесплатно отвечаю на один вопрос.